меня не бойся. Остановитесь, я прошу вас, что вы творите? А это мы проводим обряд для продажи склада побыстрее и повыгоднее. Меня почему не пригласили? Зачем возле костра бегать, солью рассыпать тут? В чем особенность вашего склада? Многофункциональное предназначение. Огромная территория. Чистый и безопасный район. Проведено электричество. Всего лишь под самой доступной стоимостью 16 миллионов рублей. Фу, девочки, вы танцевали только что возле вот этого огня. В марте месяце позамерзали. Ради чего? И так продастся. 16 миллионов, Пролетарский район, огромная территория, собственная скважина, электричество подвезено. Номер телефона для связи +7 949 303 1010. Лайк этим красавицам из маячка.